Это гудит последняя электричка до моего дома, и я опять на нее опоздал. По вторникам английский у нас всегда заканчивается поздно, так что домой мне приходится добираться пешком. Вообще-то я ничего не имею против, английский мне нравится. Я вообще читать люблю, больше всего про духов. А прогулка домой — это совсем неплохо. Обычно. Берегись ночи полной луны. А? Ребята в классе смеются надо мной, потому что думают, что я верю в духов. А я не верю, то есть не верил тогда. По крайней мере, я сам так думал до тех пор, пока все это не случилось. Что может быть лучше маленькой пробежки по старому кладбищу под полной луной, когда вокруг никого нет? Да? Кто-то что-то сказал? Кажется, ничего.